Всем привет! Все, последний день, через 50 минут уезжаем. Суббота, 4 июля 2026 год, время 9:42 утра. Это Будва, Черногория. Иду быстро в магазин, еще, может, водички возьму. И автобус приедет, и мы уезжаем в Кишинев, в Молдавию, Молдову. Что вам скажу? Ну, хорошо, неплохо здесь, интересно, но надо не торопиться. Галопом по Европе. Надо больше времени, не торопясь, хотя бы дней 10. Чтобы можно было съездить в Котор спокойно, с утра не торопясь, или 2 раза даже съездить и так далее. Сейчас переключусь. Да, чтобы можно было съездить куда-то, экскурсию, самостоятельно. Самостоятельно намного дешевле выходит взять общественный транспорт и поехать, чем эти через турагентство. Вот если до Свети Стефана 2,50, до Котора 3,50, ну может 5-7 евро билет, не больше, я думаю, до 10 евро. Там есть интересный исторический старый город, центр. На монастыри куда-нибудь съездить. Сегодня жара. Здесь такой интересный светофор, непонятный. Зачекайте. 16 секунд. 15. Вот уже на красный переключился. Был зеленый 16 секунд, переключился на красный. Я вообще не понимаю, это черногорские светофоры эти. Вот тут, в этом микрорайоне мы жили. Это центр, наверное, города. Парк, там маркет Воли. Иду быстренько напоследок куплю себе какие-то брелочки. Это полиция. Буква Ж латинская, это у них И краткая или И. Вот она. Снимать, а ты скажешь, что на самом деле нельзя полицейских снимать. Они все-таки борются с преступностью. Как-никак. Хотя бы формально так оно есть. Реально по-разному бывает. Вот Трикан отель. Видите? Известный. Вот там маркет Воли, отель Триканы, вот туда, вот за углом здесь, 200 метров. Недорогие, дешевые маркеты, Воли и ХДЛ тоже, но в Воли есть те продукты, которых в ХДЛ нет. Например, тот же сыр 400 грамм, немецкий сыр нарезка, 3,50, 400 грамм, извините, и очень неплохой. В ХДЛ дороже чуть-чуть. В ХДЛ есть другой товар, которого нет там. Посмотрю сегодня. Хотя бы что-то, я когда-нибудь
Купил себе сувенирчиков на сколько? На 17 евро, где-то на 15. А так там бусы, там всякое такое. Магниты, брелок не взял, куда их цеплять. В общем, на этом с Будвой прощаемся. Говорю всем пока. Путешествуйте, как говорит один Андрей Панкратов, подольше и подальше. А я добавлю, и возвращайтесь в родной дом, на родину, где душевно, тепло, уютно, душевно в первую очередь и хорошо, где ваша земля ваших предков, и желательно, где вас ждут и любят. Как минимум, это земля вашего детства, юности. Жить надо на родине, я так считаю. Я никогда не говори никогда, временно бывает, что вынуждает уехать человека, ситуация финансовая. Но возвращаться надо на родину. Желательно. В общем, всем до связи и пока. Поснимаю еще, может быть, будем ехать через Балканы эти. Сербия, Румыния. Может, поснимаю еще там что-то. Всем до связи. Увидимся. Божьей помощи. Пока. В следующих видеозаметках. Счастливо. Sunny days. She woke up in the morning with the sunrise in her eyes, but all that she sees is darkness. She won't tell you why. No more butterflies, 'cause they don't ever last. Stolen from the light by demons of the past. It's always raining. She keeps on praying. Oh, sunny days lift me when I'm down. Oh, sunny days breaking through the clouds. Oh, sunny days. She keeps on praying. She keeps on praying. She keeps on praying. All she needs is shelter. Shelter for the night. And this one could be heaven, but she's looking down the line. No more butterflies, 'cause they don't ever last. Stolen from the light by demons of the past. It's always raining. She keeps on praying. Sunny days lift me when I'm down. Oh, sunny days breaking through the clouds.
that she sees is darkness. She won't tell you why. No more butterflies, 'cause they don't ever last. Stolen from the light by demons of the past. It's always raining. She keeps on praying. Days lift me when I'm down. Oh, sunny days breaking through the clouds. Oh, sunny days. All she needs is shelter. Shelter for the night. And this one could be heaven, but she's looking down the line. No more butterflies, 'cause they don't ever last. Stolen from the light by demons of the past. It's always raining. She keeps on praying.